Я могу рассчитывать только на себя. Не усложняя жизнь взрослым, которая у них и так сложная. Нечего было жрать, нечего было носить и так далее. Это история, ну вот 90-х. Все так жили. Семилетка идет вечером зимой одна искать маму. И словами без матов это сложно передать. Она у нас такая взрослая, она у нас такая мудрая, она у нас такая ответственная. Взрослый самостоятельный ребенок, а так ли это хорошо? И мы же выросли нормальными, и вы вырастете. Да. Ну, вопрос. Да-да, вот эта история. Поэтому